Буквально за считанные минуты град, дождь и шквалистый ветер частично разрушили десятки домов и школу. Больше всех от стихии пострадало сельское поселение Алхасты. Ветер был настолько сильный, что снесло крышу местной школы. Сейчас рабочие заняты тем, что укладывают новую кровлю. Оценить состояние нанесенного ущерба, проверить, на какой стадии сейчас ремонтные работы в школе, приехал председатель правительства Ингушетии Зелимхан Евлоев. Он пообщался с подрядчиком и директором школы. Больше всех пострадал третий этаж. Ветром снесло крышу, а между щелями бетонного перекрытия просочилась вода в кабинеты. Пострадали потолок и ламинат. Мебель и книги отсюда пришлось переносить. От воды она прям как промокашка смыкала и пала. Здесь есть как воды шкватнину орех. Мы ходим, потому что выпить я окна ждал, то гадяхка. На следующий день по поручению в Рио главы Ингушетии Махмуд Али Калиматов дал поручение начать незамедлительные работы по замене кровли. Премьер-министр лично проверяет, как ведется укладка крыши. Тем более уже. Без замечаний тоже не обошлось. Зелимхан Евлоев дал поручение освободить от занимаемой должности завхоза школы. По его словам, эту должность обязан занимать тот, кто разбирается в деталях строительных работ. حصندو بيشغلي خلشة باو ماسك شغاس عايز شوية لقر أمر أدلة أستغرب حدوي وأستغرب يعني уже عن خاطر شيء أنت شو كثير противопожарный чердачной обработки яиц. Я, договор я. أجل هن تهان طول حبي باخد شان أحمد ريش تهان بول حبوري. взял царь, может объяснить перхохин, бьется ходом шепяка, договор заключить пятый. Царь Аллахи колор мы из чердачной деревянной обработки. Таш урьявар же брусишь цаны ездил царь. Так шабя бьем цеха, что резон яхтен, а бахар пожарная сигнализация хатуай. Селхан барыш шабя кал. دقايق موت كحجم حجابيس كان الحوي لا تجسك سنة بصر حقاش بيبي بول حبيبه يخي بس بول حبيبي أبوه تخمام تشي سابي. Восстановительные работы проводит подрядчик, который построил и сдал школу в 2013 году. Премьер отметил, они будут завершены в установленный срок. Что же касается кровли, то ее укладку закончат до воскресного вечера. Как мы сейчас заявили рабочие, у нас в республике именно такого цвета и такого качества профнастила не было, шифера. Значит, выехали в другой субъект, там нашли, обещали, что сегодня вечером уже материал металлочерепица будет. И надеемся, завтра вечером мы уже всю работу завершим. Синоптики обещают дожди. Если мы быстренько эти кровельные работы не завершим, то ущерб, конечно же, увеличится значительно. И Махмуд Аль-Мошиев сказал также поехать по частному подворью, посмотреть. И по возможности постараемся тоже оказать помощь пострадавшим. Премьер-министр также проехался по сельскому поселению, оценил масштабы разрушения в частных домовладениях. Всем пострадавшим будет оказана единовременная материальная помощь. По словам главы местной администрации, всего в сельском поселении пострадало 66 домовладений. 3 КФХ, также частично пострадали от стихии мечеть и амбулатория.
مخشوا حقاب وشجوا تيغاب تونر دا اختادنا نيا تينور دو دات شيفرجيو هي شنا دوغ شديان بينج تونج عليك دات خطر خندنا بادر سجا حمسة ديال قشيتم ثاني تختيان ديال. По всем заявлениям, поступившим в местную администрацию от пострадавших в результате стихии, проведут проверку, оценят ущерб и составят акты. Светлана Томова, Адам Далаков. Новости 24.